Всех приветствую на своем канале. Toyota Allion 240 кузов. Это задняя полочка. Она маленько у меня побрякивает. Сейчас я вам покажу, что я сделаю, чтобы не было посторонних звуков. Беру вот такой вот самоклеющий утеплитель. Отрезаю вот такой вот кусочек. И сейчас вкладываю и приклеиваю вот сюда, чтобы полочка зажималась плотнее. Делаю это с обоих сторон. Дальше переворачиваю полочку и покажу еще, что сделать. Вот в эти пазы отрезаю такой же кусочек, вклеиваю сюда и сюда. Таким образом вклеиваю утеплитель туда и туда. Устанавливаю полочку на место, и теперь она у нас уже не брякает и не шевелится. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.